Мне сильные ветры накаркают зиму, на крыльях вороньих снега принесут. В садах омертвелые яблоки с ним оглушь, где ни властный, ни царь, и не суд, где путник версты без ружья не проедет, где волки лютуют, конины вкусив, и лихость верхом. Лучше ехать в карете. В дороге умей выживать на Руси. Деревня. Уж в прошлом одесские пляжи, свет, женщины, карты, интриги, раздор. Здесь только метель светской ведьмы пляжи, избрав мне тюрьмой родовое гнездо, на отчину сослан, живу под арестом, лишь душу мою бередит купить дон, вручит мне туза, да не червы, а крест, чтоб мнился казенным родительский дом. Вперед мне наука, и ныне, и присно вскрывают на почтах депеши к друзьям, жизнь учит писать осторожные письма. Нас, вплоть до осторожных цепей или ям. Нет, местный мужик здесь не ропчет, не клянчит. Разбой на дорогах страшнее суда. Так пусть же трясутся почтовые клячи раз в месяц по службе, заехав сюда, где пахнут дремучестью первые снеги, край полон истории, сказок и снов. Еще не закончен Евгений Онегин, ушлег под пером мне Борис Годунов. Здесь музы невольно мой ум осеняют, полезной мне станет моя кабала. Нет, псковскую глушь ни на что не сменяю, какой бы дремучей она ни была.